таңада бол бүтүрүң айы тоyon үс бүрүктэ гөндөл маңан каллаантан жөгөй айыны орто туруудойдуга молунанын төлөтебен туран эйнелен сетиен берди. Особая дата в истории Якутии. В 1922 году была образована Якутская автономная Советская Социалистическая Республика, а в 1992 году вступила в силу новая Конституция Республики Саха-Якутия, которая определила статус Якутии как субъекта Российской Федерации. Обретение государственности стало воплощением мечты о самоуправлении нескольких поколений прогрессивных деятелей народа Саха: Мазары Базекова, Сеген Аржакова, Сафрона Сыранова, Гаврила Ксенофонтова, Василия Никифорова.
Сегодня мы, потомки и новые поколения, с благодарностью вспоминаем имена выдающихся государственных деятелей, ярчайших представителей народа Саха, воплотивших в жизнь мечту своих земляков – Платона Аюнского, Максима Амосова, Исидора Барахова, Степана Васильева, Степана Аржакова, Алексея Кулаковского. Их личное мужество, политическая воля, истинный патриотизм и чувство ответственности за судьбу своего народа позволили якутской земле добиться статуса республики. Сегодня в торжественном собрании, посвященном Дню Республики Саха-Якутия, поколения Тюмю принимают участие молодежные общественные организации, Совет при главе Республики Саха-Якутия по сохранению и укреплению традиционных духовно-нравственных ценностей, члены правительства Республики Саха-Якутия, депутаты Государственного собрания Ильтумен Республики Саха-Якутия, общественность. Глава Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев. Внимание! Звучат гимны Российской Федерации и Республики Саха-Якутия.
Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев. Өтіктабыллах Сахам Серинджоно. Бар жоным. Саха Республика бет өргөйдө күйінен ититик истинне кағарделейбін көмілі. Бүгін бейге Республика бетін олықтауыт ұлы жоммутугар. Төрөбі дойды бұт хайда турарыгар терек бол бұт көлерінерге дерің өтіктабыл бітін білдері бет. Кейінлер арайбыз соллары, қалалар бұт кәстіллары, бейхеқі таптыр сақабыт сирін, онна ие дойды бұт Россия тұғығар, үлелер бітігер күз көбі болалар. Сетімі біз паққа, иннебіттекке бары бирге бара нехебет. Уважаемые сограждане, дорогие якутяне, сердечно поздравляю вас всех с Днем Республики Саха-Якутия. В этот день мы отдаем дань уважения величайшим вехам истории родной республики. 27 апреля 1922 года обретение автономии открыло новую эпоху для народов Якутии. Из отсталой, безграмотной окраины наша республика стала признанным центром просвещения, науки, культуры на всем северо-востоке российского государства. Стала местом притяжения тысяч людей для строительства новых городов и поселков, для освоения богатейших запасов недр во благо всей страны. Спустя 70 лет, 27 апреля 1992 года, вступление в силу Конституции Республики подтвердило незыблемость статуса Республики Саха-Якутия в составе Российской Федерации. Пройдя тяжелейшие испытания 90-х годов, мы вышли на передовые позиции в стране по уровню развития человеческого капитала, по темпам экономического роста. В этот праздничный день мы выражаем глубокое уважение выдающимся сынам Якутии, тем, кто на разных этапах стоял в ее главе: Максиму Кировичу Амосову, Платону Алексеевичу Аюнскому, Исидору Никифоровичу Барахову, первому президенту Республики Саха-Якутия Михаилу Ефимовичу Николаеву. Мы выражаем искреннюю любовь и преданность нашей родной республике, всему нашему многонациональному народу. Я уверен, нам с вами очень повезло. Связь поколений на нашей бескрайней земле неразрывна. Каждый из нас, живущих здесь, имеет твердую опору для своего становления как личности и гражданина. Опорой нам служит наследие тех, кто создавал республику, кто сражался за Отечество и во все времена строил нашу Якутию. Дорогие друзья, день рождения родной республики – это важная для всех нас праздничная дата. Но это и повод сверить курс нашего общего движения вперед. В новое столетие республики мы вступили на переломном моменте истории, когда Россия, став на защиту справедливого миропорядка, борется за свое будущее. С самого начала специальной военной операции Якутия вместе со всеми другими регионами страны делает все для общей победы. Якутяне снова, как не раз бывало в нашей истории, стали на защиту Родины, проявляя мужество и патриотизм. Наши бойцы доблестно сражаются за справедливость и правду, защищая мирных сограждан в новых субъектах России. Мы делаем все, чтобы поддерживать их. Мы тесно взаимодействуем с воинскими частями, в которых служат якутяне, обеспечиваем бойцов дополнительной техникой, обмундированием, всем необходимым. Мы делаем все для поддержки семей наших военнослужащих, для их благополучия и спокойствия.
Стремление поддерживать наших бойцов и их семьи объединило десятки тысяч неравнодушных якутян. Я искренне благодарю каждого, кто не остается в стороне, кто своим участием, своей душевной теплотой оберегает наших ребят, приближая их возвращение на родину с долгожданной победой. Весь мир должен знать, когда поднимается многонациональный российский народ, то нет силы, способной его сломить. Сплотившись в единый кулак, мы победим в противостоянии с агрессивной коалицией западных стран. Не оставляя попыток победить Россию на поле боя, сломить санкциями и изоляцией, противник ведет против нас идеологическую войну, беря под прицел нашу духовность и нравственные устои. В этой войне нам еще более важно укреплять наши фундаментальные ценности. Вся история России – это пример многих поколений, которые всем угрозам и трудностям отвечали неизменной любовью к Родине, готовностью защищать свое Отечество. И сегодня эти незыблемые ценности – главное для защиты и укрепления нашего суверенитета, единства нашей страны и сбережения ее народа. Эти судьбоносные принципы закреплены указом президента России Владимира Владимировича Путина о сохранении и укреплении традиционных духовно-нравственных ценностей. Нравственные ориентиры, формирующие мировоззрение от поколения к поколению, нашедшие самобытное проявление в духовном, историческом и культурном развитии многонационального народа, дают нам ответы на новые вызовы. Якутия всегда бережно хранила память и наследие старших поколений, память об их ратном и трудовом подвиге. Ценности семьи, многообразие культуры, сила товарищества и взаимного уважения народов были и остаются основой нашего единства со всей Россией. Я полностью поддерживаю инициативы по консолидации якутян вокруг патриотизма, сохранения культурного наследия, защиты исторической памяти и духовного единства народов Республики Саха-Якутия. Это большая работа, на которую нам нужно всем настроиться и решительно действовать. Наша страна, Россия, сильна народами, армией, молодежью, историей. Россия сильна нами. И я буду очень рад, если Якутия станет инициатором и вдохновителем всероссийской патриотической акции именно под девизом «Россия сильна нами». Такой проект в виде эстафеты общественных культурных проектов по всей стране, от новых субъектов до Дальнего Востока, предложен сегодня активом движения «Тюмю». И я уверен, мы все поддержим эту замечательную патриотическую инициативу. Уважаемые сограждане, в любых испытаниях якутяне всегда проявляют выдержку и волю, сплоченность и единство. Несмотря на все трудности, мы уверенно развиваем свою республику, добиваемся экономического роста, улучшения условий для жизни людей. За прошедшие 5 лет нам удалось значительно увеличить объемы вложений в экономику республики. С 2018 года в экономику инвестировано свыше 2 триллионов рублей. Это лучший показатель на Дальнем Востоке. Сегодня Якутия создает почти четверть валового регионального продукта всего Дальнего Востока. По промышленному росту мы занимаем 8-е место в стране. Крупнейшие промышленные компании «Алроса», «Эльго-Уголь», «Колмар», «Газпром», «Роснефть», «Сургутнефтегаз», «Полиметалл» и другие реализуют на территории Якутии проекты поистине мирового масштаба. Технологически развивается алмазодобыча, новые, небывалые до сих пор масштабы приобретает добыча и транспортировка газа, нефти и угля. Достижения в экономику позволяют наращивать доходы государственного бюджета, и это, конечно же, напрямую влияет на уровень жизни якутян. Мы увеличиваем
объемы поддержки сельского хозяйства, местных товаропроизводителей, развиваем несырьевую, креативную экономику и инновационные отрасли. Небывалыми прежде темпами в городах и районах республики идет строительство инфраструктурных объектов, жилья, социальных объектов, дорог. За 5 лет с 2018 года введено 274 социальных объекта. Это современные школы, детские сады, дома культуры, спортивные комплексы, больницы. В этом году мы продолжаем строить еще более быстрыми темпами и введем 72 новых социальных объекта до конца 2023 года. За этими цифрами стоит огромная работа, направленная прежде всего на повышение качества жизни якутян на благо людей. Такие темпы развития стали возможным благодаря поддержке федерального центра, благодаря национальным проектам, инициированным нашим президентом Владимиром Владимировичем Путиным. Но я хочу сказать и об огромной ответственности за реализацию каждого проекта, за то, чтобы эти многомиллиардные ресурсы реально улучшали жизнь наших людей. Мы не должны допускать халатности, бесхозяйственности на всех уровнях управления, не должны работать спустя рукава формально и без души. Это может привести к самым худшим последствиям, когда люди разобщаются, утрачивают доверие к власти, а общество теряет свою сплоченность. Сейчас не то время, чтобы распылять наше единство. Сейчас именно то время, когда нам всем надо быть вместе. Вместе трудиться, вместе созидать, продолжая лучшие традиции многих поколений якутян. Для этого у нас есть самое главное – это общий путь со всей нашей страной, это поддержка Якутии со стороны руководства государства, лично нашего президента Владимира Владимировича Путина. Празднование Дня Республики уже традиционно у нас знаменуется в Якутии ярчайшими событиями, которые подтверждают внимание главы нашего государства к этой важной для нас дате. В 2022 году, в год столетия Якутской ССР, ко Дню Республики, своим указом президент присвоил звание Героя труда Владимиру Африкановичу Михайлову. Эта награда была воспринята всеми якутянами как оценка достижений всех тружеников сельского хозяйства республики, всех якутян. А сегодня, друзья, я с огромной гордостью рад сообщить всем якутянам радостную весть. В преддверии Дня Республики Саха-Якутия указом президента Российской Федерации командиру добровольческого отряда «Ботур» Александру Гавриловичу Колесову присвоено высокое звание Героя Российской Федерации. Дорогие якутяне, это первое звание Героя России, присвоенное бойцу якутянину, участнику специальной военной операции. Мы гордимся подвигом Александра Колесова, как гордимся подвигами 25 якутян, героев Советского Союза в годы Великой Отечественной войны. Давайте, друзья, еще раз поприветствуем нашего Героя России! Спасибо. Уважаемые сограждане, дорогие друзья, нас всех объединяет общая история и одна судьба на родной земле, объединяет чувство ответственности за свою родину. Мы все один многонациональный народ, и вместе мы могучая сила, способная противостоять любым угрозам, любым посягательствам.
Духовное единство с людьми, с которыми живешь в одной республике, в одной стране, это и есть уверенность в победах ради будущего Якутии и всей Великой России. В этот праздничный день я хочу сказать искреннее спасибо вам, дорогие якутяне, людям разных профессий, нашим ветеранам, подрастающему поколению. От всего сердца благодарю вас за мужество, за труд, за ваш вклад в приближение нашей общей победы. Всем якутянам я желаю здоровья, благополучия, счастья, успехов и побед. С праздником, дорогие друзья, с Днем Республики! Күнді бір тойтулақтырым, бұл бәле күн бағарабын бұқа барып өтігер. Биге тұрғу, жолу хорқыну, үрдіктен үрдік кайылары. Уруй айхал Сақайыргер, уруй айхал Улу Россияға. В одно я верю свято, что я рожден от солнца. Пусть не ревнует к солнцу меня земля родная. Я с ним в родстве навечно. Глаза мои и память чисты, как будто солнце. Как солнце мое сердце наполнено свечением. Не кровь пылает в венах, а яростное солнце. И 10 моих пальцев лучей его побеги. Не потому ль мечтания так солнечные, так яркие, и солнечные желания, и песнопения эти.
Государственный советник Республики Саха-Якутия Андрей Савич Борисов. Поколение Тымü Мандабар Гиддал! Оруй айқал Беге Республика өткінінен Оруй! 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 От имени Совета при главе Республики Саха-Якутия по сохранению и укреплению традиционных духовно-нравственных ценностей сердечно поздравляю вас со 101-й годовщиной Республики. Пассионарные личности, отцы-основатели Платон Аюнский, Максим Амосов, Исидор Барахов, Степан Ржаков были первыми, и они были такими же молодыми, как вы, ребята. Они создали первую республику. Первый президент республики Михаил Ильич Николаев вместе со своими соратниками, с народами создал вторую обновленную сегодняшнюю республику. Поколение Тымü, которое присутствует сегодня в триумфе, вместе с нами, старшим поколением, будет строить третий этап становления нашей республики. Да, ребята? Вот перед вами сидит Совет при главе республики. Здесь представлен весь спектр нашего общества. Каждый является носителем духовных ценностей, завещанных нам предыдущими поколениями. Они впереди, сидят вот впереди, на авансцене истории, как передовой идеологического фронта, о котором сказал глава республики. Совет станет общественно-государственным органом для разработки предложений по стратегическим вопросам духовно-нравственного развития республики. Уважаемые участники собрания, все вы видите, как деструктивные идеи Запада работают на кампанию по разрушению основ нашей Родины, России. В это время из глубин республики, как ответ на эти вызовы и угрозы, в улусах и городах зародилось народное движение Тымü, основанное на традициях народов Якутии. Наш девиз Тымü составлен из слов «Төрүт үгес мин үнер үктелим». Традиции – основа моего становления. 29-30 марта этого года мы провели собрание общественности Тымü, где внесены сотни предложений, программы по защите наших ценностей. Ведущую роль в этом событии заняло молодое поколение. По их инициативе организовано сегодняшнее мероприятие. Да, я правду говорю. Наши отцы и деды, вот слушайтесь, наши отцы и деды пели: «Мы, молодая гвардия рабочих и крестьян, вперед, заре навстречу!» Мы равнялись на героев молодогвардейцев Олега Кошевого, Ульяну Громову, Сергея Тюленина и Любу Шевцову, защитников Родины во время Великой Отечественной войны. Они также мечтали о новой заре человечества. Сегодня я хочу обратиться словами философа к новому поколению Тымü. И восходит лишь та заря,
которой пробуждаемся мы сами. Россия сильна нами, народами, армией, молодежи, историей. Вот. Теперь давайте сделаем так и будем все повторять сегодняшний вечер. Первый ряд нашего совета вы поднимаетесь, идете ко мне и поворачиваетесь лицом к зрительному залу. Первый ряд, поскольку 3 ряда, нас 120. Пожалуйста, сейчас мы сделаем обряд, ритуал салама. Это же один из самых глубоких духовных ценностей. Алгыс и салама. Привяжем сейчас салама, и на этом мое выступление завершается. Вперед, вперед! Идем сюда, ко мне, ко мне! И поворачиваемся в ту сторону. Дорогие друзья, давайте завяжем ленты на священную нить салама в знак нашей общности и единства. Якутия – наш общий дом, объединенный заветами северной солидарности, взаимопомощи и уважения к достоинству каждого из нас. Призываем каждого внести свой вклад в общее благо. Мы исповедуем культуру мира и согласия, осененную духом арктического человека. Слово Екатерины Егоровой, заместителя председателя общественной организации «Русская община». Здравствуйте! Приветствую всех участников сегодняшнего торжественного собрания и поздравляю с праздником, с Днем Республики Саха-Якутия! Мы наследники самобытных народных культур. За многовековую историю Россия накопила уникальный опыт сотворчества культур и сосуществования различных вероисповеданий. В единстве и дружбе проживают народы, осознающие значимость духовно-нравственных ценностей, сохраняющие и приумножающие вековое культурное наследие предков. В условиях современного глобального открытого общества, стирания материальных, а порой и моральных границ, наша обязанность укреплять гражданское единство, межнациональное и межрелигиозное согласие на основе объединяющей роли традиционных ценностей семьи и культурного генетического кода. Наше наследие и наше будущее в укреплении семьи и национальных традиций, в добрососедстве, взаимопонимании, сотрудничестве, культурном сотворчестве, стремлении созидать мир и дружбу всех народов Российской Федерации. Россия сильна народами! Россия сильна народами!
Новая сила исходит из признания верховенства справедливости и равенства, следования законам, презрения к сеющим зло и насилие над человеком, обществом и природой. Слово командира добровольческого штурмового батальона «Барс-2» Василия Ивановича Егорова. С праздником, молодежь! С Днем Республики! Один год тому назад молодые ребята в 1922 году создали и основали Якутскую автономную советскую социалистическую республику. Им всего было 20 лет, самому старшему, потом на Юрскому. А самому младшему, Степану Аржакову, 23 года. Они были патриотами, они любили свою республику, они любили и этим жили. Достойную жизнь они нам отдали. Патриотизм сегодня – это любить, заботиться и защищать свою любимую многонациональную родину, родину Россию. Это наш общенациональный проект и идея. Патриотами не рождаются, патриотами становятся. Армия – это школа мужества и патриотизма. Долг и честь для нас не просто слова, а это для нас образ жизни. Служить своему Отечеству и народу, сознательно рискуя собой, они спасают тысячи, сотни людей жизнь. Это их долг, долг жизни и чести. Каждое поколение имеет своих настоящих героев и патриотов Родины. Эти наши сыновья и дочери, которые служат во благо защиты нашей Родины. Уважаемый Арсений Сергеевич, разрешите от имени всех находящихся в зоне боевых действий Луганской Народной Республики, Донецкой Народной Республики сказать вам огромное большое спасибо за вашу постоянную гуманитарную помощь. Там стреляют, там падают бомбы, падают ракеты. Но вы не побоялись. Несколько раз к нам приезжали. Вы настоящий герой. Вы настоящий патриот Родины. Молодежь, Россия сильна нами. Россия сильна патриотами. Россия сильна армией молодежи. Честь имею. Родина для нас – это Россия, это наша родная Якутия. Пусть слава и величие нашей Родины воплотится в каждом из вас. Будьте достойными сыновьями и дочерями родной республики, которая дала миру столько открытий, имен и побед. Будьте верны себе, своим желаниям, принципам и своей мечте. Дорогие друзья, мы поздравляем вас с праздником. День Республики – это символ нашей сплоченности и духовной общности. Сегодня, в ознаменование исторической даты, мы приглашаем всех исполнить песню
о родине. Человеку родина, как родная мать. Дети и их будущее – главная ценность на Севере. Молодежь – надежда родителей, семьи и нации. Мы стремимся привить в них культ земли, культ матери, культ труда, культ знаний, чтоб грядущие поколения одухотворяли любовью родную Якутию. Слово руководителя молодежной общественной организации Якутского регионального отделения «Молодая гвардия Единой России» Александр Румянцев. Үтөкәһенән Ваставуллах Айсен Сергеевич бүгінгі тәрәхімет ғылжыттара, онны күттілақтара. Бәйім онна сақазырын әдір өтчетін арттыттан едеді кесінлік өргөй көмітінен ағырдалейбен. Добрый вечер, уважаемый Айсен Сергеевич, участники и гости сегодняшнего мероприятия. От себя лично и от имени 3000 членов молодежи в Триумфе поздравляю всех с Днем Республики! В этот день мы празднуем принятие постановления об автономной Якутской Советской Социалистической Республике. Мы гордимся, что век назад наши отцы-основатели еще в молодом возрасте смогли добиться автономии нашей республики. Молодежь Якутии всегда в авангарде. Сейчас наше поколение смело встречает вызовы. Под руководством молодежных общественных организаций «Молодой гвардии Единая Россия», землячества Республики Изюма, Объединенных студенческих организаций ОСО, первичной профсоюзной организации ППО УФУ, строительных студенческих организаций, волонтеров республики. Более 1000 студентов Якутии одними из первых вышли на борьбу на коронавирусной инфекции. Работали на ликвидации лесных пожаров, наводнений республики. Верно, ребята? В настоящее время молодежь Якутии помогает нашим военнослужащим не только в Якутии, но и выезжает добровольцами и волонтерами на новых территориях ЛДНР. Да здравствуют новые территории России! Россия сильна молодежи. У вас Табуллах Сахам Сиренычата.
Бейгеріс бүймілекебет енеке сола бейгетін тұтылықта. Бары бірге деңсеққа, сайдаққа. Сударыстығывыд президентін, сақывыд сірін елдарханын. Bir ne kadar Россия партиядın ayakka. Sakavut senin sayınları akka. За! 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 Единство молодежи! Sakavut Серегер, урай! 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 Sakavut! Наш прекрасный и вместе с тем суровый край сплотил народы, научил жить в мире и согласии, дал глубокое понимание важной истины. Только в единстве кроется сила и крепкая основа для будущего. Пусть наш общий созидательный труд и забота о родном крае сделают Россию сильной и непобедимой страной. Стремитесь во всем и всегда достигнуть высшей планки в труде, в общении, в воспитании будущих поколений. С праздником, дорогие якутяне! С Днем Республики Саха-Якутия! И я вернусь, только очень жди. Жди, когда наводят грусть желтые дожди. Жди, когда метут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера. Белеет парус одинокий в тумане моря голубом. Что ищет он в стороне далекой? Что кинул он в краю родном? Люблю отчизну я, но странной любовью не победит ее рассудок мой. Ни слава, купленная кровью, ни полный гордого доверия покой. С чего начинается Родина? С картинки в твоем букваре, с хороших и верных товарищей, живущих в соседнем дворе. В юном месяце апрель в старом парке тает снег, и крылатые качели начинают свой разбег. Позабыто все на свете, сердце замерло в груди. Я пришел тебе с приветом рассказать, что солнце встало, что оно горячим светом по листам затрепетало. Буря мглою небо кроет, вихри снежные крутя. То как зверь она завоет, то заплачет, как дитя. Широка страна моя родная, много в ней лесов, полей и рек. Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек. Кой ты, Русь моя родная, хаты в ризах образа, не видать конца и края, только синь сосет в глаза. Как захожий богомолец, я смотрю твои поля, а у низеньких околиц звонно чахнут тополя. Скажи-ка, дядя, ведь недаром Москва, спаленная пожаром, французу отдана. Ведь были схватки боевые, да говорят еще какие. Недаром помнит вся Россия про день Бородина. Откуда начинается Россия? С Курил, с Камчатки или с Командор? О чем грустят глаза ее степные над берегами всех ее озер? Бьет с отесной печурки огонь, на поленях смола, как слеза, и поет мне землянки гармонь про улыбку твою и глаза. Нет, я не Байрон, я другой, еще неведомый избранник, как он, гонимый миром странник, но только с русской душой. Умом Россию не понять, аршином общим не измерить, у ней особенная стать. В Россию можно только верить! Россия сильна нами! Россия сильна нами! Народами! Народами! Армией! Армией! Мною! Мною! Историей!
мой, брат мой из будущего, знаешь ли ты, сколько разделяют нас столетий? Как бы мне хотелось пробиться через время в будущее. Тревожат ли тебя, как тревожили нас, далекие дороги, нехоженные тропы? Строишь ли ты, как мы, города, мосты, железные дороги? Знаешь ли ты радость мечты? Знаешь ли ты, как бы мне хотелось любить? Любишь ли ты, как мы любили Отечество свое, республику свою? Но я знаю, город будет, я знаю, саду цвесть, когда такие люди у нас в России есть. И я, как весну человечества, рожденную в трудах и в бою, пою мое Отечество, республику мою! Tümü törütüges min hünerüktelim. Традиционные ценности – основа моего развития. С Днем Республики Саха-Якутия! Уруй! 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 Россия! Россия сильна нами! Народами! Армией! Молодежью! Историей! Ура! На этом торжественная часть собрания, посвященного Дню Республики Саха-Якутия, поколение Тюмю, завершается. Далее вашему вниманию будет представлена молодежная программа съезда общественной организации «Молодая гвардия Единой России». Спасибо.